преступников, назовем их так. Пришли в гости к нашим потерпевшим, к потерпевшей стороне, их там было пять человек, три, трое мужчин, две женщины. Ну, в принципе, пришли распить спиртные напитки. В ходе распития спиртного возник конфликт с одним из мужчин, которого избили. Избили до такой степени, что он, ну, в принципе, перестал, перестал подавать признаки жизни. После этого злоумышленники при помощи ножа Устроили эту резанину. Посчитали, что все мертвы, подожгли этот курень. Ушли с места женщина и мужчина, получается, еще остали, оставались живы. Выбрались, смогли выбраться из этого шалаша горящего. Ну и добрались, сообщили о произошедшем. Мужчина, который добрался до дома 2 по, по улице Водопьянова, Умер в больнице. Женщина прожила... Вчера у нас поступило сообщение, что она тоже погибла. 83-го и 85-го года рождения, двое мужчин, это задержанные. Ну, сказать не могу, что они без определенного места жительства, но приближенные к этой среде, скажем так. Круг общения ближе к людям без определенного места жительства.